якобы на солнце плюс 9. В доме, кажется, плюс 12,5. Только что разжег камин Эверест. Шидер чуть приоткрыли. Чуть-чуть приоткроем здесь. Тяга очень хорошая, пламя сильное, мигом разгорается. Буквально 5 секунд назад разжег. Температура в доме 13 градусов. Время 11:10. Подкинем еще парочку брикетиков, поскольку тяга очень сильная и мигом все прогорает. Подкинули брикетик. Прошло буквально 10 минут. Ну, на полградуса пока. Хотя жар уже ощутимый. 11:50. Сгорело 2 брикета. 21 градус. Учитывая, что в помещении высота потолка 5 метров 20 сантиметров. Площадь 28 квадратных метров. Очень хорошо и быстро загревает.